видели, наверное, что продаются печки, и в основном-то европейского производства, так сказать, сжигать, с дожигом пиролизных газов. Они такие, можно сказать, панорамные. У них дверцы такие из такого стекла специального, закаленного, небольшие стекла, и прям там происходит такое красивое горение. Но можно, конечно, было бы купить, но они как бы дорогие, по российским меркам они дорогие. Ну, в общем, как можно бы сделать самому, так сказать, эконом-вариант такой печки? Ну, единственное здесь, что будет дорого, это вот это самое стекло. Потому что это стекло закаленное, оно так, дороговато стоит. Ну, в принципе, по деньгам как бы можно купить. В общем, конструкция какая? Это железные листы. Ну, как делают там банные печки. Я не знаю, толщины какой-нибудь произвольной, наверное. Чем толще, наверное, тем будет лучше. Ну, так, чтобы пятерка, наверное, это будет маловато, тонковатая. Может ее от температуры может начать ее коробить. Ну, с другой стороны, можно ее, конечно, снутри усилить такими арматурками. Вот так снутри поприваривать этих листов. И может и не будет коробить. Ну, желательно, конечно, потолще. В общем, материал разрезается, нарезается и сваривается такая коробка. Ну, размеры произвольные. Исходить надо от размера тоже стекла. Стекло, вот я как бы рекомендую брать повыше. Ну, желательно и побольше, и пошире, конечно. Но желательно все-таки высота, чтобы была. Тогда вот как бы вот это панорамное, здесь будет происходить как бы сжигание, дожиг пиролизных газов. Он вообще очень так красиво выглядит. Можете в интернете посмотреть, как они горят красиво. Своего рода как северное сияние такое полыхает. Очень необычно красивая картина. В общем, поэтому желательно печка, чтобы была повыше. Ну, соответственно, стекло, чтобы было такое выше. Можно и повыше, и пошире сделать. Ну, в общем, так вот. Ну, в общем, такая коробка сваривается. Внутри вваривается такая пластина в этот угол. Снутри вот ставится вот такая пластина, вваривается сюда. Тоже обваривается здесь. И такая же пластина снутри приваривается здесь. В этой пластине делается вот такая, как бы своего рода колосник. Дверца-колосник, можно ее так назвать. Вот так, на петлях она должна быть. На петельках. Чтобы она сдвигалась вон туда. Вот так вот она, чтобы она сдвигалась. Ее можно было, чтобы открыть и оттуда золу выгрести. И потом закрыть опять. И такая же дверца, только не колосник, а обычная дверца делается здесь. Ну, большую делать не обязательно. Но она тоже должна быть на петлях, чтобы она открывалась как калитка. Раз там открылась, закрылась, чтобы вот так вот можно было открывать, закрывать. Это в верхнем углу делается. Так. Ну, соответственно, с этой стороны стенки вырезается отверстие выхлопное отверстие. И
От нее, к ней уже можно приварить трубу вот туда, ну, на выход как бы. А можно сделать, если неудобно, допустим, можно приварить такую квадратную трубу и вот туда ее вывести назад. Вот туда ее назад вывести. И, ну, здесь заварен, заглушка. То есть дым будет вот так и уходить туда. А можно сделать напрямую, чтобы туда уходил. В общем, как бы так. Так, еще здесь, вот эта пластина тоже внутри приварена. В ней делается тоже отверстие. И квадратная труба или круглая, как бы неважно, вот внутри идет вот так вот. Внутри печки она идет вот так. Потом по этой стенке в верхнему углу тоже идет. И здесь даже идет. Ну, здесь туда близко не обязательно доводить его. Ну, где-то здесь она заканчивается. Ну, пусть она будет круглая. Вот она вот так вот идет. Вот так идет. Ну, диаметр диаметр трубы, я не знаю, ну, такой средний. В принципе, слишком узкий тоже не надо. И широкий тоже не обязательно. Ну, в принципе, если даже будет широкий, ничего страшного. Так. Потом в этом отсеке, в этом углу тоже делается отверстие круглое, да, прожигается. И к нему приварится трубка здесь. Трубка эта выходит наружу печки. В общем, принцип действия какой? Вот эта труба, желательно вот эту трубу вывести через шланги, патрубки, вывести ее за пределы помещения. И там, допустим, где-нибудь за стенкой такой сделать грибочек, да. В общем, принцип какой? Это вот стена, допустим, дома. С улицы воздух засасывается, проходит здесь, ну, под полом, в полу. И здесь он уже заходит в печку через вот это отверстие, которое внутри. По этой стенке он проходит внутри печки, попадает в это, так сказать, в этот патрубок. Здесь еще забыл. Здесь над дверцей тоже вот такую трубу нужно пустить. То есть она должна быть соединена. Ну, одна труба и сюда, чтобы воздух поступал, и сюда. В общем, воздух вот так вот сюда засасывается, идет, и здесь снизу трубы нужно сделать пропил. В самом низу пропил. И здесь по всей длине трубы тоже нужно снизу сделать пропил. Снизу. Чтобы воздух, поднимаясь вот так, распределялся, шел по этим каналам и по этому каналу. И здесь через щели воздух будет вот так вот вниз выходить. Здесь по всему периметру воздух будет поступать вот так вот вниз. Это будет своего рода поддувало, так называемое. Ну, еще здесь какой нюанс. В этой трубе, допустим, пропил должен быть потоньше. В этой трубе уже чуть-чуть потолще. И в этой трубе еще толще. Потому что как бы воздух по пути меньшего сопротивления будет идти. Если здесь сделать широкий пропил, он будет здесь выходить, а тут уже он не будет поступать. Поэтому здесь надо потоньше, здесь потолще, здесь еще толще. Ну и здесь тоже должен быть не слишком широкий, не слишком узкий, чтобы воздух, поступая вот так вот, как бы дул желательно на стекло. Потому что дверца будет здесь стеклянная, панорамное, так сказать, окно. Дверца. Ну, дверцу, само собой, надо делать такой выступ сделать и
самой дверце делать надо герметично, чтобы прокладывать шнур специально несгораемый. Ну, там, чтобы дверца закрывалась плотно и была герметичная, чтобы никакие газы не могли отсюда выходить через эту печку. В общем, принцип действия какой? Закладываются дрова в топку. И вот эта дверца внутри, вот эта дверца верхняя открывается. И тем самым открывает прямоход на выхлопную трубу. Можно туда, можно туда. Поджигается и все, эта дверца стеклянная, основная дверца закрывается. И как получается, горячий воздух поднимается, начинает выходить туда, на выхлоп, или туда, выходит на выхлоп через вот эту дверцу внутреннюю, верхнюю. А свежий воздух поступает через вот этот канал, здесь он прогревается, он поступает через эти патрубки в топку по всему вот этому периметру. И здесь как бы происходит сгорание, и дым как бы уходит вот туда. И вот здесь в этой трубке почему должно быть, чтобы дым вот этот не шел, не коптил вот это стекло. Вот эта трубка будет как бы воздух подавать, и он здесь будет спускаться вниз, и тем самым как бы защищать немножко стекло от дыма. Потом, когда уже костер, дрова разгорелись уже, нормально так разгорелись, уже сильно не дымят, то нужно вот эту дверцу стеклянную открыть и вот эту внутреннюю дверцу закрыть. Вот это, чтобы здесь прекратился выхлоп. Закрыть и все, и эту дверцу сразу закрыть, чтобы в помещение дым не выходил. И тогда уже дыму как бы некуда деваться, а тяга-то все равно уже пошла, и тяга уже начнет отсюда высасывать. А здесь эта дверца, она как бы дверца-колосник. Здесь щели. И уже получится, что тяга будет уходить вот сюда. Через эту дверцу будет уходить туда или туда. В общем, принцип какой? Свежий воздух отсюда сверху подается, а выхлоп идет так. Ну, горячий воздух, он всегда стремится вверх подняться. Языки пламени будут как бы стараться, вот эти пиролизные газы будут под действием тепла, они подниматься вверх. Здесь они будут смешиваться с вот этим воздухом, со свежим воздухом. Но этот воздух, он тоже будет уже прогретый, подогретый, даже будет он горячий. Здесь они будут смешиваясь с воздухом и под действием, воспламеняясь от языков пламени, здесь будет происходить вот это красивое сгорание. Поскольку вот эта дверца будет закрыта, ему, чтобы тяга будет происходить вот так вот. Раз, поднимается, смешивается, сгорает и уже уходит через вот это отверстие, уходит туда или туда. Вот так вот будет происходить. Почему вот эту дверцу не сделать? Если эту дверцу не закрывать, то не более, не полное будет сгорание. Она еще будет напрямую уходить вон туда. Как бы не совсем будет сгорать. И даже может этого пиролизных газов может и не происходить. Но поскольку дверца внизу, оно будет просто принудительно, ему нужно будет опускаться вниз, а здесь будет пламя. И от пламени это все пиролизные газы, смешанные со свежим воздухом, они будут воспламеняться, и здесь будет происходить красивое горение. И КПД этой печки будет довольно высокий, хороший, на хорошем уровне. Я думаю, надеюсь, основные моменты понятны. То есть уже как-то рисунок уже зачеркался. Здесь, в общем, я думаю, понятно.
Ну, тут можно дверцу делать так, можно даже вот эту дверцу сделать. Конфигурации печки, в общем, можно менять. Можно дверцу как бы сделать вот здесь, а не здесь. Ну, в зависимости от того, какое стекло вы купите. Чем больше будет стекло, тем будет красивее, будет сгорание происходить. Тем будет красивее, более шикарная будет печка. В общем, ну, уже как кому будет угодно конфигурации печки. Можно украсить ее там какими-то узорами, там заказать у кузнецов, поприварить. Ну, вообще будет красиво. Ну, как будет заканчиваться? Когда вот дрова уже сгорели, можно сказать, уже практически нету вот этого пиролизного газа, сгорания. Просто чтобы зря как бы долго этот процесс не растягивать, когда уже угли просто тлеют, можно сказать, дотлевает красный, ну пламени уже нет, то просто дверца открывается и вот эти угли сгребается прямо вот на эту дверцу, как бы нагребается вот так вот. Вот она дверца, на эту дверцу, на колосник вот так раз, ну лишь бы сюда сильно, чтобы не усыпались, вот так вот нагребается на эту дверцу. И воздух как бы продувает вот эти, сквозь угли проходит и быстрее дожигает их. И она быстрее, этот процесс пройдет дожига вот этих сгоревших углей. И когда уже угли прогорели, там где-то задвижка закрывается, чтобы лишнее тепло не уходило. И все, на этом процесс как бы закончен. Ну, когда она полностью, конечно, все сгорит. А то раньше времени тоже нельзя закрывать. Ну, потом просто лопаточкой пепел выгребается. Вот эта дверца колосника открывается. И то, что мусор туда просыпался, пепел, он оттуда тоже выгребается. И убирается. Все это закрывается. И печка готова как бы к новому циклу сжигания. Ну, как бы интенсивность сгорания можно регулировать заслонкой, там, шибером, где она там будет или здесь. Здесь не обязательно что-то регулировку какую-то делать, потому что регулировка будет происходить за счет выхлопной трубы. Если меньше перекрытие, процесс горения будет медленнее происходить. Если больше открытия, он будет интенсивнее происходить. Ну, в общем, такой вариант печки. Это своего рода как печь-камин, такая декоративная печка, но и КПД у нее будет хороший. Ну, как бы вроде бы все описал. Моменты, ну, надеюсь, понятно принцип какой такой.